Всем привет, ребята, с вами я, Николай. И сегодня я вам покажу самую крутую команду, как сделать плоский мир золотой. Или алмазный. Алмазный, короче. Давайте пропишем. Ой, не лагает, простите, ребята. Основной мир еще не прогрузился. Так, пишем фил. Пишем 2 сотни. Ой, 2 сотни. Дарим. Вот эту фигнюшку берем. 3. Так. 2 сотни. Минус 2 сотни. И 0 минус 2 сотни. Ну и пишем алмазный. С алмазной руды или блоков? Давайте с блоков. Меня так подвисает, потому что чего не сработало. Ладно, сейчас. Ребята, я вернусь, когда смотрю, чем дело. Ребята, у меня получилось только вот так вот сделать, я не знаю. Я не знаю до чего. Давайте там 6 существ. Тут там написано было за пределы карты. Всех мы положили, вот. Слизины. Я могу вам такую интересную фигнюшку показать. Смотрите, ребята. Так, берем вот это, да? Берем рейсы. Берем вагонетку. Поршень. Крючок. И камин. Только надо здесь стенку сделать, стенку. Сделаем стенку. Стенка. Так, ребята, запоминайте корды. Сейчас мы вот это... Ну, я запишу лучше на листочек. Это кто, умный слишком, запомнит. Но я лишь бы на листочек запишу пока вместе. 4,41. Ну, короче, стенка у нас не такая огромная будет. Вот таким размером до конца вот этого. Не достаю? Ладно. Все, короче, пишем. С алмазов давайте. Ой, какая семья. Фил. Так. Минус 5. Минус 4. Вот, не минус 4. Минус 241. Такие закорючки. И пишем. Блин. Лайт мир. Потому что за этого... за вот этой вот. Какая-то. Пала. Алмазный блок. Все. Вот стенка. Только не так. Ну, там неправильно. Так, все нормально. Делаем вот так вот. Делаем вот так вот. Делаем вот так
вот. Так вот. Запоминайте, ребята, это вы делаете, может, так камин. Ложим рейсы и вагонетку. Ой. Как-то. Ну ладно, ребята, я так попробую сделать сейчас. Вот так вот. Ой. Нормальный ход ложится, ну ладно. Вот так вот. Вот так вот. Первая пошла. Ну, без этого можно. Вагонетка так не поставится. Так, запомнили, ребята? Теперь нам еще зеленая. Тоже надо вот это вот железное. Ставим и поршень. Так, сюда рычажок. Так. Ребята, ломаем теперь его и ставим вот сюда. И ставим обратно вот это вот. Вот так вот. Ломаем сразу рычаг. Ой, ребята, я тупил. Ладно, ребята. Делаем вот так и вот так ломаем. Ну вот, ребята, и закрываем вот этой вот. Все, наш камин готов. Там надо еще сломать. Вот камин наш. Вот, ребята, сейчас очистим инвентарь. Ну, сегодня вот такие команды я вам показал. И команду еще одну. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был я, Дениска Лайк. И всем пока-пока.